Сигарета укорачивает жизнь на 3 часа. Бутылка водки на 5, а работа на 8 часов в день. Умножаем на 24 рабочих дня в месяц. Получаем 192. Умножаем на 11 месяцев в году. Получаем 2112. Умножаем на 40 лет. Вычитаем сон, детство, старость. Бля! А нахрена мы вообще живем-то? Чтобы работать, что ли? Вот это действительно риторический вопрос. Мы имеем работу или работа имеет нас? Мы работы не боимся, от работы не бежим. Нет работы, спать ложимся. Есть работа, тоже спим. Работа не волк, в лес не убежит. Не надо учить нас работать! Лучше научитесь, как платить! Никогда не делайте ничего с первого раза, иначе начальник не оценит, что это была очень трудная и серьезная работа. Подумай, халява была. Для увеличения шансов получения хорошей работы в конце резюме припишите «Интим строго обязателен». А когда начальник вас спросит, какую зарплату хотели бы вы получать, вы удивленно отвечаете: «Как? Еще и зарплата будет?» Если ты будешь упорно работать по 8 часов в день без перерыва, то со временем когда-нибудь ты все-таки станешь начальником и получишь право работать по 12 часов в день. Никогда человек не бывает так близок к совершенству, как при заполнении резюме на работу. Бля, ненавижу вставать по утрам. Я вообще считаю, что утром должны вставать только 2 вещи: член и солнце. Вот что интересно. Слово «работа» происходит от слова «раб», а слово «увольнение» от слова «воля». Вот думай тут. Работа – это такое место, где с утра хочется жрать, после обеда спать, и все время навязчивое чувство, что пора идти домой. Лучшая защита – это нападение, поэтому вместо объяснительной пиши «докладная». Не забывайте, оборона – смерть, восстание.